Если бы не Олимпиада, в Сочи в феврале царило бы относительное безмолвие. Внизу у моря синее, вверху в горах белое. Тишина, только чайки, как молнии. Пустотой мы их кормим из рук. Но наградою нам за безмолвие обязательно будет звук. Олимпиада хоть и называется белой, полна сказочных, сочных, цветных картинок, но они были бы пусты без звукового сопровождения. Вспомните немое кино, приходилось даже топера приглашать. Звук сильно недооценен зрителем, а ведь он вполне может добавить изображению новых красок. Впрочем, спортивные трансляции с арен Сочи не нуждаются в, скажем так, дополнительном раскрашивании звуком. Зритель полностью погружается в происходящее, потому что его окружает реальный, естественный фон, в большинстве своем заполненный таким приятным сердцу болельщика ревом трибун, которым настоятельно предлагается именно для этого. Сюда же замешивается шуршание лыж, треск ломающихся клюшек или победный крик чемпиона. Чтобы так получилось, звукорежиссеры и звукотехники провели просто невероятную работу. Вот так, например, становилась слышимой горнолыжная трасса. Сотни микрофонов, расставленных на естественном заснеженном склоне, ловят чуть ли не дыхание спортсмена на всей дистанции, от старта до финиша. Чтобы вся эта система заработала, даже вертолеты пришлось задействовать. А вот центральный звуковой центр Олимпиады. Кажется, никто не сможет разобраться в сплетении километров и километров проводов. А ведь еще и сотни комментаторов работают одновременно, и каждый должен попасть именно на свой канал и к своему зрителю. Казалось бы, что еще можно улучшить в безупречных с точки зрения современных технологий аудио и видео? Первый канал отсюда, из Сочи, впервые показывал церемонию открытия в формате 5:1, то есть с объемным звуком. Когда сама церемония уже закончилась, и камеры, то, что происходило за пределами стадиона, вот тут начался целый парад фейерверков. И это тоже было снято с участием объемного звука 5:1. Чтобы услышать этот объемный звук, дворец Фишт был буквально нашпигован микрофонами. Они находились даже за его пределами. Кстати, и церемония закрытия будет транслироваться в таком же формате. Но услышать это по обычному телевизору нельзя. Конечно, этот звук услышать можно только при наличии домашнего кинотеатра, который рассчитан на воспроизведение звука 5:1 объемного звучания. И только этот формат может достаточно точно прозвучать на подобном оборудовании. Ну а до закрытия Олимпиады еще осталось достаточно времени, чтобы успеть подготовиться и затем поделиться своими ощущениями с друзьями.